А теперь положим литий-ионный аккумулятор старенький в костерочек наш. Вон туда упал он. Закрываем, отходим. Один уже вон вылетел. Как фейерверк, который жук вылетает, вылетел. Жужжал, испускал искры и крутился. Отойдем. Чуть-чуть. Холодновато. Пока разжигал, замерз. Сейчас он там поднагреется. Так, потихонечку процесс пошел. Начинает пукать. О! Вот он, вот он. Ничего себе! Все. И спустил дух.